Тяжело. А ты, Иван, уж понимать по-цыгански стал. Хоро. Море, этот русский. Говорун.
Не мучь детей, Данила. Заверни в селение.
Цыган без коня, что без ног человек. На землю сядешь, работу дадим. Какое счастье, догоняли. Опять на землю зовет. Добрый конь, куча детей, да длинные дороги. Вот оно, цыганское счастье. Пропал конь у цыгана. Выходит, и цыгану пропадать. Возьми моего серого, Инко. Как был хозяин, так и будет. Thank you.
когда на бледном небосклоне звезд исчезает хоровод, и тихо край земли светлеет, и вестник утра ветер веет, и всходит постепенно день. Эх, и прилажен у тебя стих, А.С. Пушкин. Она ушла. Как председателя найти? Где живет, спрашиваю? Среди цыганок молодых одна была. И долго ею, как солнцем, любовался я. Где живет, спрашиваю? Товарищ председатель, до вас. Из табора. Я инструктор по оседлости. Твои? Мои. По линиям вижу, по черточкам. Счастья у тебя много, красавица. Вокруг твой дороги находится. А ты, красавица, не скупись, положи еще монетку. Я все расскажу, что будет дальше, красавица. Не злая, как турецкий перец, а друг твой, да злоба твоя. В полном успехе от тебя, дорогая. В полном успехе, красавица. На золоти ручку, мучка. Скажу, в какой час счастья придет. И глаза твои злые, и от зависти вся высохла. Высохла вся от зависти. И от любви под руку водишь. Пфу! Пфу! Сколько? Вся белая. Твоя? Наша. Мне чего надо? Чтобы они жизнь настоящую увидели. Покажем. Коней цыганских возьмет колхоз? Возьмем. На смычке об этом поговори. Качели задержим. Хлеб, соль на столе. Милости прошу, дорогие гости. Гонит ветер и быстро лодку, клонит ветер удочку. Коли любишь, коли веришь, выйди на минуточку. Граждане цыгане, просим у вас помощи. Не горячие, уборочные, а лошадей не хватает. Тимофей Петрович, старинный друг, знакомый. Черт.
Воровать? Хороших людей? Деру мало. Домой. Да, Данила твой старик с прижимом. Может, табор увести. Может. На Северный полюс табор уведет. И оттуда верну. Другу знакомцу пришел душу открыть. Давай, давай. Большие дела делает. И не слепины. По советской земле кочует. Видим. Большие дела. Скажи, Даниле, правду. Истинную правду. Открой душу. Зачем цыган колхозной жизни понадобился? Зачем? Дружок, дружок. Вот Иван. Ходит с нами человек. А зачем ходит? Кай цыган пока кочует. Ранува. Ай, сопенле, малыгэ, лиё, рома. Хороший колхоз. А много таких.
Разве табор не хочет коней дать? А ты? Я. Да, ты. Важить хороших людей я не против. По рукам. По рукам. И лежит у тебя казенная дорога. Ну-ну. А дальше? И дама трифовая на одной дороге с тобой стоит. Покоя не находит. К берегу прибиться не может. Ой-ой-ой, что ж делать-то? На храбрость поверни дело, а то упустишь, прозеваешь, не нагонишь. При пиковой неудаче останешься. Голова. Куда ж ты, трифовая дама? Шла я леса, вышла я поле. Ой-ой-ой, какая да. Вану, я в это? Шукар, приду, приду. Мне дорожка говорила, ты смотри, не забывай. Ай-яй-яй. Ил! Ил! Ой, ой, того гожу. Того гожу! Манга тудеса? Деса манга? Да пхен! Пхен манга, манга тудеса? Деса манга, пхен манга! Что? Тука не вычала! Ты рада вана вычала! Ты читаю туку у лошади! Я для тебя кур воровала! Бродяга! Бродяга! Пещи! Чтоб у твоей лошади печенка почернела, бродяга. Ай, расскажи, расскажи, бродяга, чей ты родом, откуда ты? Ай, да я не Я
заснула крепким сном. Ай, да я не помню. Ай, да я не знаю. Рома. Ай, да трусцы, трусцы, бродяга, чей ты рода, откуда ты? Ай, да мы не помним. Платишь? Не плачу, пою. Это песня такая, со слезой во взоре. А, красота. Скажи, где председатель живет? Песня со слезой. И сохранится песня эта глубоко в памяти моей. Проходите, проходите. Тимошенька. Мы тебе помощницу привели. Цыганка. Ничего. Оденем. Оденешь? Работай, меня не запугаешь, хотя бы и на земле. Землю думал. Я тебя не держу. Уходи из табора, не мучи. Дочь свою они уже купили. И тебя купят. Где взяла? В колхозе дали. За что? Авансом. Я к ним на работу пошла. Привет! Они нас в гости позвали, а он мне велел у них кур воровать, а теперь... Барурум, был один хороший закон в таборе, закон благодарности, и ты забыл его. Кто дал тебе коня, Ютко? Кто спас твоих детей? Обязан ты законом благодарности.
Она у них любимица. За ней потянутся и остальные. А вот она этого не понимает. Не втолкуешь. Я все это понимаю, но вот не понимаю. А еще актив, опора. Цыган не купишь,
Просторно живешь. Семья большая? Я да мать, стихи да проза. Дело, Сенька. Хотим цыган на землю посадить. Эй, ты, конюх, не приютил бы ты одну семью, пока образуется. У меня мать Старого Завета с предрассудками. Не держи. Сама пойдет. Так. Хорошо. Так. Так. Хорошо. Так. Хорошо. Хорошо. Так. Так. Вот. Вот. Так. Так. Придется в другом доме поискать. А Ютко мужик правильный. Да и на Альту ты бы мог оказать влияние. Алька, то есть Ютко, да ты бы с этого начинал. Пожалуйста. А мамаша? Моя мамаша? Да она у меня актив. С парашюта хочет кидаться. Ну-ка, Сеня, покажи ему новый шатер. Ага, ладно. Слушай, Ивану, бару председатель сказал, хай я буду первый колхозник на всем белом свете. О! Верно, Ютко, хозяйствуй. Не стесняйся, а жить, жить здесь. Одно слово, живи, хозяйствуй. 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 Крепко зацепили за сердце. Соколы.
Счастливая жизнь выпала тебе, Ютко. Век будешь свободной птицей, колхозник Ютко. Будет корова, семейство чает молоко пить начнет. Придет Ютко в табор. Чавалы, о, пролетари! Придет к Даниле Ютко. Я в джидо. А ну-ка скажи, хоть ведома тебе воля, веселит тебе сердце? Так-то, море. А что может сказать бедный цыган вожаку? Я знаю. Он скажет. Слушали тебя, Ютко, и знаем, чего ты хочешь. Ты хочешь оставить табор, ты хочешь стать мужиком, ты хочешь переступить закон. Мы выслушали тебя, Данила. Твой серый возил этого человека, который когда-то был цыганом, который платит он за добро. Закон есть закон. Суд есть суд. Иди, дорогой, в колхоз. Иди. Но кибитку свою с женой, с детьми сам отвезешь вместо серого. Довезешь, будешь в колхозе. А если нет? Тогда ты узнаешь, что такое закон. Ah, ay,
Любил когда-нибудь? Я и сейчас люблю. Кого? Пушкина. Я про девушку спрашиваю. Любви все возрасты покорны, ее порывы благотворны. Люблю, Ваня. Какую девушку люблю? Но... Что? С характером попала. И моя характерная. Thank you.
сватал? Сватал. Согласна? Не согласна. Не жених я, значит. Значит, не жених. Утешься, Сеня. Она дитя. Твое унынье безрассудно. Ты любишь горестно и трудно, а сердце женское, шутя. На Васеюне пропляшут до утра. Ночью уйдем кочевать. Из конюшни лошадей наших уведешь ты, Якуб. Отец приглашает на новоселье тебя, Данила, и весь табор. Идем, Ганна. С кем обниматься на тачанке, с кем и гуляй. Дорогие товарищи, сегодня мы с вами приняли в колхоз цыгана Ютко. Но сегодня праздник не только Ютко, а и всего цыганского народа. Цыгане веками кочевали по земле, и вот страна советов сказала: «Остановите безрадостное кочевье, работайте, и счастливо живите на нашей земле в национальных цыганских колхозах». Товарищи, за оседлость всех трудящихся цыган! Чавалы, расскажите об этом в кочевье. Хай не поверят. Засмеются. Не, скажите, что видели сами. Цыгана с семейством под крышей. Смотри, отец мой какой счастливый. Ромал, споем за здоровье колхозника Ютко. Thank you.
это? Надо. Врут книги. Врут русские. Эка, скотой. Слышишь? Отец поет. И цыгане с ним поют. Слышишь? Одну конюшню веди, вторую, третью не поможет. Пусти. Нам богам! Thank you.
кому помешала твоя звонкая песня? Кому нужна была твоя молодая жизнь? Понимаю. Не можем. Не можем остаться в доме, где убивают цыган. Дай мало. Домой. Доктора, пуля летит. Колхозники. Ромала! О! Было когда-нибудь, чтобы цыган убивал цыганку? Сторожишь старый цыганский закон, гадюка, а сам пьешь цыганскую кровь. Знаешь закон. Идем в лес. Мало? Ты служил в колхозе. Расскажем цыганам, как погиб Ютко молодцом. Thank you.
Берегись, вожак. Бью! Данила где? Кому? Тесно вдвоем. Те в лес уходят. Довольно. Взять его, не уйдет. Все сделано. Ютко где? Где Ютко? Ha ha ha!